Всем привет! Пришло время собирать соцветия редкого растения, очень полезного для человеческого организма. Мы с мужем поехали за ними в сторону горы Ахун. Растет он небольшими кустарниками в субтропическом Сочи, Абхазии, Грузии и Азии. Растение это занесено в Красную книгу. А какая она полезная, если бы вы только знали, друзья. Это кликачка колхидская. А в Грузии ее называют джонджули. Но, скорее всего, так называется блюдо из этих цветов. Идем за кликачкой. О, какая красота! За кликачкой через непроходимые джунгли. Только вот не вижу с этой стороны, где она. Пока искала кусты кликачки, наткнулась на интересный прирост на стволе дерева из мха. Кликачка колхидская. Очень полезная к чаю. С медицинской точки зрения кликачка ценный для организма продукт. Содержит в своем составе микро- и макроэлементы. Магний, калий, кальций, натрий, фосфор, кремний, цинк, медь, марганец, селен, железо и холин. А также витамины А, ПП, Е, С, В1, В2, В5, В6, В9 и бета-кератин. При регулярном употреблении блюда в рацион укрепляет память, повышает способность сосредоточиться, восстанавливает работу кишечника при пищеварительных расстройствах, нормализует желудочно-кишечный тракт. Настой и отвары помогают при ушибах, радикулите и кашле. Кроме того, лечит печень, половую систему, желудок, кишечник, способствует заживлению ран, укреплению сердечной мышцы, а также снимает головную боль, зубную и выводит токсины из организма. Калорийность кликачки колхидской очень низкая. На 100 грамм продукта составляет всего 23 кал. Из них белки, углеводы, жиры, пищевые волокна, зола и вода. Кликачку можно заваривать в чай. В прошлый раз мы собрали немного. Дома я разложила на газету, чтобы хорошо высохло. И уже завариваю в чай. Можно еще делать настои и отвары. В Грузии из нее готовят национальную закуску. Получается необычный вкус из цветочных бутонов. Она прекрасно дополняет различные блюда. Во второй раз мы поехали за джонджули именно для того, чтобы приготовить из нее грузинское блюдо. По дороге с Ахуна заехали целая поляна морозников кавказских. И еще незабудки. Вон целые поляны.